Иван Иванович Калько, украинец. Родился в 1942 году в Черкасской области. В Крым переехал в 1972 году. Большую часть своей жизни работал художником. Последние два десятка лет занимается резьбой по дереву. Ну, я Калько Иван Иванович. Родился 42 -го года. Родился в 1942 году, 4 -го сентября. В Черкасской области живописном селе, я так называю живописное, потому что село очень красивое, большое, зеленое, природа прекрасная, живописнейшее село Вязовок. А там я родился, там я общем, и путешествовал там с племянниками, уже там и немножко занимался и рисовал уже карандашами, уже пытался вовсю. И мне привлекало это. Раз природа, а природа дает ну, к творчеству, тягу к творчеству дает в основном природа. Я отца не помню, отца я не помню, ну а мать, ну рабочий, ну как, работала в то одно время в колхозе, потом на станции там пути, вот, путевые рабочие вот пути укладывали, станция вот, ПМС станция называлась. Вот, да. ну, она еще и поваром, правда, потом работала. Неплохо было тогда, когда работала поваром, было прекрасно. Вот. Мне она, конечно, способствовала моим, как говорится, рвением, так сказать. Все мне предоставляла, покупала все, что я по... карандаши, кисти, краски. В седьмом классе уже писал картины маслом. Написал я на грунтованной стенке, утром сосном беру Шишкина, Медведева, прямо на стенке. В армии я танковой части, механик-водитель средних танков. Там я также делал все пособия по вождению, по стрельбе, все это. На мне уже было. Ленинская комната, это, конечно, не выходил я с нее все это стенды, плакаты, стампы, ну, все это, все на мне было. 72-й год. Заинтересовала, куда? В Крым. Приехала сюда, ну я с, с другом приехал одним. У него заканчивался срок вот это, чтобы мне природный стаж был. Вот. А у меня еще, ж, ну что, пошли в этот наш, ну, чтобы по работе, вот, по трудоустройству. Вот, устроился туда, там же тяжело бетонщиком работать, это такая трудная. И прибегает один, говорит, слушай, почитай в газете вам написано, что. Ну, читай, художника требуется в театр. В Украинском театре я проработал три года. года. Потом я перешел уже, тоже женился, и перешел я в голоразведку, тоже ж художником. Там в основном дизайн, резьба, и пошел все время резьба, дизайн, и потом стал участвовать в выставках потихонечку. Я... меня этот, ну, мы выставлялись на, на аллее напротив дома художника. Там нам выделили, художникам выделили аллею эту. Вот. И вот мы выставлялись там. Без только продажи. Наставление будущему поколению, озвученное Иваном Ивановичем, пронизано огромной любовью к природе и к людям. Уважать родителей, любить родителей, уважать родителей. Вот. Поменьше заглядывать на зеленого змея. Вот. Меньше вот это увлекаться этим пивом. Это вообще это такое плохое дело пиво. Это. Да все эти, все эти напитки, искоренить вообще их. Это. И так, чтобы поменьше заглядывать. А больше творческие, больше путешествовать. Главное беречь природу. А то что мусор везде идет, окурок бросил, бумажку бросил, там все.